Чувашский госуниверситет представил сразу несколько тематических площадок для детей и молодежи. Горожан радовали музыкой, танцами, талисманы университета, викториной «Хочу Чувгу» с розыгрышем фирменной сувенирной продукции вуза, а также там можно было проверить свои спортивные возможности. Прыгнуть в длину, поднять 16-килограммовую гирю, отжаться. Каждый мог попробовать свои силы в сдаче норм ГТО. Студия по подготовке студентов и всех желающих к прохождению комплекса открылась год назад в Чувашском госуниверситете. Более 30 человек уже получили значки. Из них 12 – золотые. В студии есть тренажерный зал, в котором можно комплексно подготовиться к сдаче нормативов ГТО, а также просто получить хорошую физическую форму. В студии «Кулибин Клуб» при ЧГУ занимаются дети с 5 лет. Они учатся программировать и моделировать роботов, а преподают им студенты машиностроительного факультета. К примеру, сейчас у нас преподаватели выехали на Всероссийскую робототехническую олимпиаду в город Иннополис, где представляют свои разработки. Также ребята у нас тоже не отстают и участвуют в различных как республиканских, так и всероссийских соревнованиях. ВУЗ также гордится тем, что за последние несколько лет удалось наладить тесные связи с промышленными предприятиями республики. Реализуем так называемое сетевое взаимодействие, сетевое обучение и обучение через науку. Это второй очень важный принцип. Для чего? Для того, чтобы повышалось качество образования, которое получает студент в нашем университете. За последние 3 года выиграли 3 больших гранта на развитие высокотехнологичных производств. Это с объединением Чапаева по резине, с электроаппаратным заводом по новым выключателям. У нас создан инжиниринговый центр транспортного сельскохозяйственного машиностроения, у которого есть свои результаты. Студенты-волонтеры рассказывали гостям об условиях обучения и востребованных специальностях, а также о созданных в университете условиях для развития и реализации творческих способностей. Мария Никифорова, Анна Давыдова, Наталья Егорова, Семен Антонов и Игорь Ульянов. Вести. Чебоксары.